Ремонт стульев в Алмате. Закончили ремонт над 6 прекрасными стульями. На этих стульях мы меняли ткань. Ткань и поролон. Сейчас уже все здесь великолепно. Есть новая прекрасная ткань. Ими вновь можно пользоваться с удовольствием. Сзади примерно вот такой вот вид. Спереди вы уже видели. А если вам нужен будет ремонт стульев в Алмате, обращайтесь, с удовольствием поможем. Меня зовут Тимурлан, я занимаюсь ремонтом стульев 15 лет. Наша мастерская находится в городе Алмате, Жарокова Хаджанова.